Акафист Святой Блаженной Матроне. Избранная Духом Божиим от пелен младенческих, блаженная старица Матрону, слепотой немощи телесную к очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудеса обогатилася Иисии, и венцем нетленным от Господа украсилася Ииси. Всего ради и мы благодарни, Венец похвальный, приносим Тиво Пьюще. Радуйся, праведная мать, Матроно, теплая о нас к Богу, молитвеннице, ангел во плоти явился, если на земле, Матрона блаженная, исполняющая волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте лесней бысть, но Господь, умудряй слепцы, и любяй праведные, просвети духовные очи твои, да послужишь и людям и дела Божии явятся через Тебе. Мы же с любовью выпием те таковая, радуйся от младенчества Богом избранная, радуйся благодати Духа Святого от пелен Осененная, радуйся даром чудес, младо обогащенная. радуйся премудростью от Бога Свыше исполненная. Радуйся мысленному очима волю Божию прозирающая, радуйся слеподствующих умом мудрецов века Сего, посрамляющая, радуйся души, заблудшие к Богу приводящая, радуйся скорби и печали утоляющая, радуйся праведная мать и Матрону, теплая у нас к Богу, молитвеннице. Видящие люди Иерей, Едокреща тя блаженная, чудный столб облачный над головою Твоею и обонявшее благоухание велея, дивлякуся, что бы сия отроковица будет, поющий Богу, Аллилуйя. Разум, имея Просвященный, Ерей Божий Василий, познайку крещаемое от Него, сосуд благодати Божия есть і Тя, праведна Матроно, от роковицу свято нарече, от нашого усердія приносим Ти, похвалися Я, радуйся во святій купелі, благодаті Святого Духа Богоуханна Я, радуйся на Персях твоїх, крест запечатлений и Мевшая, радуйся молитвеннице от Бога людям дарованная. Радуйся священию угасимая пред Господе я. радуйся даром чудотворения от Бога прославленная на землі. радуйся венцем неувядаємим, от Господа увенчанная на небеси, радуйся милости Божией, возвіщающа я. радуйся от источника води живые, жаждущая напаяющая, радуйся праведная мать и матрону. Теплая у нас к Богу, молитвеннице, силу Божия благодать, ощущающие, еще во младенчестве сущие, Матрона блаженная, иконам святым устремлялася, Еси, и чистым сердцем и младенческими усты, хвалу Богу возглашала, еси, Аллилуйя! Имущей от Бога дар прозрение из детская блаженная мати, сокровенная сердец, приходящих к тебе ведущие, и он им будущее, яко настоящее, сказующие, многие люди на путь благочестия направляла Тем же прославляющий Бога, умудряющего сліпцев, опием тебе Сице, радуйся дівнає провіднице, радуйся сокровенных грехов, обличительнице, радуйся помраченных душею, Пресвятой Наставнице, радуйся заблудших милостивое путеводительнице, радуйся звездоверным путь казующая. Радуйся свяще, во тьме века Сього святящая, радуйся единому Богу послужившая, радуйся козни Дьявольськия, благодатью Духа Святого Поправшая, радуйся праведная мать Матроно, теплая у нас к Богу молитвеннице, буря недоумение и смятение о чудесех Твоих в людях развеяся, Матья блаженная. Идти, вразумившее і Господу, дівному во прославіша і прославившее тя, Богу же с благодарением воспеша, Аллилуйя, слышавши люди, мать Матрону, Матрона, яко помощь в недузях душевних і тілесних подаєши, прихождаху к Тебе с упованням і совет благоприятен, исцеление получившее, благодаряще Бога воспіваху тебе. Радуйся, яко болезнующих и страждущих душею приемлеши, радуйся, яко мир душам скорбящим даруешь, радуйся в заблуждениях сущих в радуйся благочестия учительнице, радуйся печали наших утолительнице, радуйся в скорбях утешительнице, радуйся благая бессеребреннице, радуйся недугу всяческих безмездной врачевательнице, Радуйся, праведная мать Матроно, теплая у нас к Богу, молитвеннице, Богатечная звезда, воссияла и Мать и Блаженная Матрону, в одни лихолетия в Отечестве нашим, как новая исповедница, Его Христово дерзновенно и безбоязненно, через все житие пронесла эси, и благодатию Божией укрепляема, подавала ейся недоумевающим вразумление, Страждущему слабу, больным исцеление, благодарственно зовущим Богу, Аллилуйя! Видевшие мнозі люди, чудеса исцеления, Божию благодати о Тебе подаваемая, хромым хождение, расслабленным и на лежащим исцеление, Беснующимся духов злобы отгнание, устремьшася к тебе, Маті, як к источнику неисчерпаемому, от нього же і співши обильно, умиленным серцем возапіша тебе таковая, радуйся на путь правий от младенчества призванная, радуйся праведниця, от Бога нам дарованная, радуйся целительнице, недуги наша ісцеляюща исцеляющая, радуйся в нуждах наших скоро помогающая. Радуйся душеполезными советы нас, вразумляющая, радуйся недоумение наша скоро разрешающая, радуйся духи нечистая человека отгоняющая, радуйся от всякого зла, молитвою Твоею ограждающая, радуйся праведная мать и Матрону, теплая у нас к Богу, молитвеннице. Провозвестник святості і праведності життя Твоего Боженная Мать, явися святый і праведный Отец Иоанн Кронштадтский, я дал зреть его храме и наименовать А Свою преемницу, все же слышавшийся е, прославиша Господа, возглашающая Ему песня Аллилуйя, восея молитвами Твоїми, Мать и Матрону, свет благодати Божией в сердцах, неведущих Бога. И грехми, многими прогневляющих Його, ти же видяща чудеса Тобою совершаемая, обращайся ко Господу, ублажающе тя Тясице, радуйся подвиги твоїми Бога прославляющая, радуйся славу Божию нам, являющая, радуйся неверная на путь правый, наставляющая, радуйся гріхмі оскверненные молитвами твоими, очищающая. Радуйся к покаянию нас, призивающая, радуйся за вся благодарить Господа нас, вразумляющая, радуйся, храм Божий, любите нас, научающая, радуйся воограду церковную, расточенное овце собирающая, радуйся, праведная Матья Матроно, тепле у нас к Богу, молитвеннице, хотя Пресвятую Владичицю, нашу Богородицю, Достойно ублажиті Маті Матроно, Повелела и людям написать и все честный образ Е, взыскание погибших, именуемые, и в храме Божием вести Твоя во дворите, да взирающие на святый лик пречистая, с умилением восхвалят ее, Господу же возупиют, Аллилуйя, новую тебя заступницу, молитвенницу и ходатайцу к Богу, дарова Господь, в годину тяжкую людям, мнози по отпадаху от святой церкви. Ты же, мати, маловерная и заблудшая наставляла і Словом и делом, являющая дивные чудеса Божия, тем же воспеваем тесицем, радуйся всей земли, неусыпная печальнице. Радуйся спасения нашего ходатайцы, радуйся Бога, Судді і праведного умилостивительнице, радуйся недужних і обидимых покровительнице, радуйся немощних і безнадежных помощнице, радуйся Духов злоба непрестанная воїтельнице, Радуйся, яко трепещуть, тебя, князі бісовсті, радуйся, яко радуються у тебе ангели і человецы, радуйся, праведная мать Матроно, Матрону, теплая о нас к Богу, молитвеннице, странно і и неразумным быть, как ослепорожденная, видите и видите может, не то что настоящее, но и будущее. Не ведя хубо силы Божия в немоще человечески и совершаемая, мы же блаженная Мати, премудрость Божию в Тебе, явленную зрящего Пьем Богу, Аллилуйя, всяческие досаждения обиды, изгнания и укорения претерпела еси, блаженная Мати, не сетующая семь, но за вся благодарящая Бога, сим же и нас, научайшим, Терпелив нанести крест свой, Тебе же благохвалить, так, тако. радуйся в молитве непрестанно прибивавшая, радуйся духов злоби, постом і молитвою отгнавшая, радуйся мир благодатний, стяжавшая, радуйся любов'ю Твоєю, окрест Тебе спасавшая. Радуйся житиям твоим изрядно людям послужившая, радуйся и по кончине Твоей людям непрестанно помогающая, радуйся и ныне нашим прошением теплевнимающая, радуйся уповающих на помощь Твою неоставляющая, радуйся праведная мать и Матрону, теплая у нас к Богу, молитвеннице. Всякие оскорбие болезни, аще и претерпела еси мать и матрону, непрестану ведущий брань силами тьмы, обличающий козни и коварст твоих, изгоняющий бесы от одержимых, обаче до кончины дней твоих помогала ей страждущим, недугающим и скорбящим, присно поющий Богу, Аллилуйя, ведь ей много вещаний не невозмогут, достойно прославить и святое житие Твои и чудеса. Силою Божию тобою моя придивная старице, мы же, хотя щеп соломски хвалите Бога во святых Его, и подвязаем ее сердечною любовью, дерзаем пете тебе таковая. Радуйся узкий путь и тесная врата, избравшая, радуйся добродетелями многими просиявшая, радуйся вся тленная в житии Твоем отвергшая, радуйся смирением, яко венцем дорогим, украшенная, радуйся Евангельски, яко птица небесная, на земле пожившая, Радуйся, Сыну Божию, не имевшему где главу подклонить, и последовавшая, радуйся ныневой обители храйских веселящаяся, радуйся и нас, грешных, молящихся Тебе, милостью Твоей, не оставляющая, радуйся, праведная мать и Матрону, теплая у нас к Богу, молитвеннице, спасти, хотящие многие люди от страданий телесных и душевных недух. Всеночно пребывала есть и праведница Божия в молитве, просящей им помощи и укріплення от Господа нашего Иисуса Христа, поющая Ему Аллилуйя, стена и покров была еси, в одни жития Твоего блаженная мать, всем к Тебе прибегающим, и по смерти не предстаевшим ходатайствовать и пред Богом о людях, с верою притекающих к гробу Твоему. тем же оба услыши ныне и нас грешных, скорбми болезнями и многими печальми одержимых, и почися на помощь Твоими молитвами всем к Тебе вопиющим. Радуйся, обидимых скорая предстательнице, радуйся терпящих лишения, утешительнице, радуйся честного супружества охранения, Радуйся всех во враждесущих умерении, радуйся неправо на суд в ликомых защитительнице, радуйся и у виновных пред судом земным к Богу милостивая ходатайце, радуйся лишившихся крова пристаніще, радуйся всех к тебе взывающих заступнице, радуйся праведная мать и Матрону, теплая у нас к Богу Молитвеннице. Пение ангельское, слышала Еси, мать Матроно, честная еще на земле живущие, научи нас, недостойных, как уподобает славяти Бога в Троице почитаемого, Отца и Сына и Святого Духа, Ему же непрестанно воинство небесное, велегласно воспевают, Аллилуйя! Святозарным светом сияет житие Твое блаженная Матрона, освящая мрак многосуетного мира сего, и влечет к себе души наша, якуда и мы, лучею благодати Божией озаримся, и скорбный путь превременной жизни, Богоугодно пройдем, и Царствие Божие достигнем, и держи Ты, Мати, ныне вселилася, иси, слышащий глас наш Тебе зовущих. Радуйся, свяще Божия, пресно горящая, радуйся Бисере Чесны, блистанием святыни Твоя нас озаряяй, радуйся цвете Благовонный, Духом Святым нас облагоухаяй, радуйся каменем веры, в благочестии утверждаяй, радуйся звездо пресветлая, правый путь нам указующая. Радуйся, добрая воительница Христова, мечем молитвы, демонские пауки устрашающая, радуйся, яко все житие Твое, свято и непорочно, радуйся, яко и смерть Твоя пред Господем чесна, радуйся, праведная Мать Матроно, теплая у нас к Богу, молитвеннице, благодать Божия, обильная ще от Пилен восприяла Еси, Мать Блаженная. Я же вину прибысть с Тобою по все дни жизни, несумненно, якою по успении твоєм благодати я прибогатно пребывает с Тобою, всего ради припадающе молимся, не лиши и нас, и странствующих на землі, помощи твоя и заступлення, просящий Господа помиловать и всех поющих Ему Аллилуйя! много і дивна твоя чудеса, Маті Матроно, восхваляєм Бога, дарувавшого нам во дни і гонение Тя, з Стобу, благочестя і віри, ныне же Блаженная Маті, благодарним серцем воспіваєм Тебе, Сице, радуйся, мир Христов, душе твоє стяжавшая, радуйся раді, многі люди тебе к Богу приветшая. Радуйся в немощнем теле сущи, силу Божия благодаті показавшая, радуйся в обрете нечестных мощей твоих, Божья милость нам явившая, радуйся Сонма святых, изрядное процветение, радуйся преславное украшение, радуйся Отечество нашего, пресная пред Богом печальнице, радуйся к покаянию и молитве всех призывающая, радуйся праведная мать и Матрону. Теплая о нас к Богу, молитвеннице, О блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение, и спроси нам у Господа Иисуса Христа, грехово ставление христианские мирные кончины и доброго ответа на страшнее судище Его, да и мы с тобою сподобимся в селениях райских, славить и святую Троицу вопиющая Аллилуйя. Облаженная Мать, услышанный воспеваемое Тебе хвалебное пение, и спроси нам у Господа Иисуса Христа, грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Його, да и мы с тобою сподобимся в селениях райских, славить и святую Троицу во пеющей, Аллилуйя! Облаженная Мать, услышанное невоспеваемое Тебе хвалебное пение, и спроси нам у Господа Иисуса Христа грехово ставление, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшнем судище Его, да и мы с тобою сподобимся Вселенных Райских, славить святую Троицу вопиюще, Аллилуйя! Аньеву в уплоти явилась на земли, Матрону блаженная, исполняющая волю Божию, аще Рождество Твое вслепотети лесней бысть. но Господь, умудряя слепцы и любя праведные, просвети духовные очи Твои, да послужишь и людям и дела Божии явятся через Тебе. Мы же с любовью пием Ти таковая, радуйся от младенчества Богом, избранная, Радуйся благодатию Духа Святаго, от Пелена Сененная, радуйся даром чудес из млада обогащенная, радуйся премудростью от Бога Свыше исполненная, радуйся мысленными очима, волю Божию прозирающая, радуйся слеподствующих умом мудрецов века сего, посрамляющая, радуйся душе к Богу приводящая, радуйся скорби и печали утоляющая, Радуйся, праведная мать Матроно, теплая у нас к Богу, молитвеннице, избранная Духом Божиим от Пелен младенческих, блаженная старица Матроно, слепоту и немощи лесную, к очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудес, обогатилась, Иисии, и венцем нетленным от Господа украсилась, Иисии. Всего ради мы благодарны, Венец похвальный, приносим Тиво Пьющее, радуйся, праведная Мать и Матроно, теплая у нас к Богу, молитвеннице, Облаженная Матья Матроно, душей на небеси пред престолом Божьим предстоящая, Тилом же на земли почивающая. И, данную Ти Свыше благодати, различные чудеса источающая, призри ныне милостивным Твоим Оком на ны грешные, в скорбях и і болезнях, и і бесовских искушениях, дни свои и ждевающая, утешины отчаянные, исцелени духи наша лютые, от Бога нам, по гріхом нашим попущаями, избави нас от многих и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа. Простите нам вся наше согрешение, беззаконие и грехопадение, и мы жим мы от юности нашей, даже до настоящего дні часа согрешихом, да твоими молитвами, получивши благодать и велею милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богом умудренную блаженную старицу Матрону, земли процветения и преславное украшение, восвали мне сверни, все света дневного не познавши, светом Христовым просветися, и даром прозрения и исцеления богатися, Пресельница же и странница на земле бывши, ныне в чертозях Небесных Престолу Божию предстоит и молится о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и Ныне и Пресному веке векова, Аминь, к служению Христово, Черева Матерня Предизбранная, праведная Матроно, стезей, скорбей, и и шествующие, твердую верою богочестие, явивши, Богу угодила Еси, тем же почитающе память Твою молим Тя, помози и нам в любви Божией пребывати, Старице блаженная. Величаем, величаем, Тя, святая, праведная стариця Матрону, и чтим святую память Твою, ты бо молишь о нас, Христа Бога нашего.